Вот и наступила долгожданная 21 августа 2009 года. Студ Республика началась. И началась, как обычно, с любимой всеми и оргкомитетом и участниками настоящей регистрации по-украински. Благодаря исконно украинскому стремлению попередбать ковпекла, регистрация продолжается до сих пор. Скажите, вы так и сейчас активно жестикулировали. Вы сейчас проходите регистрацию, да? Я уже прошел регистрацию. Вот мне даже дали паспорт. Правда, он желтенький какой-то, но это лучше, чем ничего. Скажите, проблемы с регистрацией есть? Долго вас регистрировали или нет? Часа три, наверное. Понятно, спасибо. Давайте, давайте, выход! Пускай не выход! А если регистрация не продолжится, тут республика не начнется. Вот, у, нас, у нас агитация. Рыбка мэр, рыбка президент. Днепропетровск в адеквате, я пьяный. Вот примерно за такие действия оргкомитет будет наказывать участников штрафными баллами. За ворота все, так быстрее регистрация пройдет. За мы через 2 минуты возобновим регистрацию, и через 40 минут все будут зарегистрированы. А сейчас мы попробуем через наш гоп-стоп пронести бутылку водки и посмотрим, что из этого получится. И как вы уже заметили, наш Роман смог пронести через нашу доблестную охрану бутылку водки, но так как он законопослушный гражданин, он нам любезно ее отдал назад. Добрый день. Первый информационный канал. Скажите, пожалуйста, вы считаете себя украинкой? Украинкой, ну, только по гражданству. Я вообще по национальности русский, но я гражданин Украины и считаю, что украинец – это тот, кто живет в стране Украина и верит, верит в ее будущее, и верит в то, что он сам строит это будущее здесь. А. уже была какая-то адаптация до Студенческой Республики, до вашего намету, саме, до территории, до места? Да, знакомимся тут со всеми областями, спилкуемся. Ну, знаете, у меня я в жизни, как бы, получается, второй год езжу на всю украинскую. Конечно, есть привыкание. У нас как бы наша а, региональная республика проходила тоже в таких условиях, так что нам привыкать особо не к чему. А сейчас мы с вами находимся в палаточном городке, где одна за другой появляются новые палатки. И, как мы видим, нету социального равенства, потому творческая команда первого информационного канала поделила палатки на несколько видов. Для примера, вот это вот типичная студреспубликанская хрущевка. Эта палатка уже существеннее отличается от предыдущей, так как комнаты здесь побольше и имеется такой вот себе холл для отдыха. А. В общем, можно сказать, палатка для среднестатистического республиканца. А вот це вот замечательная республіканська новостройка, де раз заканчивают ремонт гості из Чернігова Діана і Владимир. А зараз ми з вами знаходимося біля намету голови Оргкомітету суд республіки Павла Вікнянського. І як бачимо, його тут е, наразі немає. Він, на відміну від інших учасників судреспубліки, сумлінно працює. Знімаємо.